Первое, что сегодня прекрасный день, сегодня день рождения города Киева. И хотелось бы, чтобы самый лучший подарок для города, это, наверное, чтобы был детский смех и детская радость. И обязательно, чтобы наши дети были успешные, здоровые, счастливые и спортивные. Ну а таких площадок надо побольше. Это должен быть стандарт возле каждой нашей средней школы. Должны у детей быть возможности выйти и поиграть в футбол, выйти между своими сверстниками, выяснить, кто сильнее на футбольном поле. И в этом плане, конечно же, это будет и в том числе и доля патриотизма. Они сначала будут играть за свою школу, за свой район, потом за город. Ну и, конечно же, мы ждем, что каждый из них вырастет и будет представлять страну на международных соревнованиях. Так что вот таких площадок надо побольше. И очень хорошо, что у нас есть полное взаимопонимание с мэром Киева, с Виталием Кличко, который сам добился всего через спорт, стал успешным, стал знаменитым. И, конечно, это хороший пример всем детям, которые могут быть лучше, сильнее и представлять нашу страну на международных соревнованиях. У нас есть программа СУЕФА, Хэтрик, и у нас стандартная площадка, которую мы представляем. И по этой программе мы хотим, чтобы как можно больше наших деток были по всей стране, играли на таких площадках. Ну и, конечно же, отдельно мы ставим задачу строить большие стадионы, большие Полноразмерные поля, которые дадут возможность круглый год играть и тренироваться и не ограничивать детей в их желании играть в футбол.